Всем привет! В эфире «Континент». Меня зовут Игорь Цесарский. И сегодня, накануне Нового года, мы встречаемся с другом нашей редакции, известным писателем Эдуардом Тополем. Эдуард, приветствую вас. Добрый день. Я вот откладывал эту встречу сознательно, чтобы именно под конец года мы могли не просто очередной рассказ вас услышать. Это у нас впереди. Рассказов много. Мы какие-то уже опубликовали, и я вижу, что люди активно читают, обсуждают. Значит, мы на правильном пути находимся. Но это наши творческие планы. А вот вообще поговорить об итогах года, может быть, все-таки в большей степени о том, что происходило в общественной жизни, политической, Америки, Израиля. Вот это то, о чем я хотел с вами, конечно, сегодня поговорить. И рад, что такая возможность мне предоставилась. Итак. Значит, подведение итогов года в Израиле, в Америке и на русскоязычном фронте для меня сводится к простому подсчету. В этом году Игорь Цесарский на сайте «Континент» опубликовал 43 моих выступления. Я посчитал, вот сегодня Андрей Смирнов, значит, «Зеркало русского отчаяния» или «Русской безнадежности» – это 43-я публикация. Ну, я думаю, и тут есть еще два момента. Во-первых, это совершенно бесплатно, а во-вторых, что огорчает. А во-вторых, значит, Игорь Цесарский не поправил ни одного слова в 43 моих публикациях, что радует. Вот это главный итог, если личный мой. А что касается итогов Израиля, Соединенных Штатов, ну, тут все знают, вы знаете и без меня, да, главный итог года в Соединенных Штатах – это выборы Трампа. Мы с вами за это сражались, и я думаю, как только Трампа выбрали, пришел мой сосед с коньяком и говорит: все, отмечаем выборы Трампа, что выбрали. Вот. Замечательно, мы выпили. Я говорю: ты забери коньяк, потому что я сопьюсь, лучше, чтобы не было. Он говорит: хорошо, я принесу 20 января, когда он вступит в должность. Так что вот это еще один личный итог года. А что касается Израиля, ну, у нас многозначный подсчет. Огорчительный, что наши 100 ребят и девочек сидят еще в плену. Многие, как минимум, ну, я думаю, что половина все-таки живы, мы надеемся на это. Это дебет, скажем, да? Это отрицательный баланс. И я думаю, что до 20 января мы их вряд ли вытащим. Потому что, ну, с точки зрения Хамаса, какой смысл отдавать? Сразу, как только они отдадут всех, на завтра наша армия, американская армия может сделать все, что угодно с ними там. И они это прекрасно понимают. До тех пор, пока у них заложники, они могут трепать нервы всей стране, в том числе Соединенных Штатов, потому что там, по-моему, 6 человек с американскими паспортами. И это для них условие выживания. С другой стороны, значит, то, во что никто не верил, что Израиль способен раздолбать и Хамас, и Хизбаллу, и остались только хуситы. Но хуситы больше вредят, ну, во всяком случае, не меньше вредят всему остальному миру тем, что закрыли пролив. Поэтому, если всем миром, чтобы не выглядело так, что нашими руками, значит, мир спасется и за наш счет, потому что это очень дорогое удовольствие летать туда и обратно. Ну, вот такие итоги неоднозначные, я бы сказал.
Вот могу сказать так. Хорошо, ну вот видите, все в этом мире неоднозначно. Вы упомянули про вот эти 43 публикации, за что мы очень благодарны вам, несомненно. Но вот что интересно, я скажу, вот как знак качества на эти публикации попадает не только от континента и читателей, а еще от наших цензоров, которые сидят в компании Google, а именно от нее идет вся реклама и вообще возможность существования сайта. Так вот, все материалы моментально тополя попадают в разряд, я уже говорил об этом, но напомню, опасных и уничижительных, по мнению вот этой левой организации, понимаете? А раз так, значит, оттуда убирается все, что с одной стороны, радует читателей, когда рекламы меньше, это читать легче. А с другой стороны, редакции от этого не совсем хорошо. Но это наши внутренние дела, так что не главное, о чем мы сегодня хотели говорить. Так, между Это, прочим, можно я спрошу, а что в остальных материалах внутри текстов идет какая-то реклама? ну, конечно, она Да. должна быть, чтобы сайт хоть как-то существовал. Если ее нет, а это, она исчезает моментально, вот эта реклама, как только вот этот знак качества ставит, ну, не только на ваши материалы, любые материалы, причем там много странностей, которые острые, которые написаны людьми известными, профессиональными и так далее, почему-то сразу отправляются туда. Ну, если это просто о чем-то таком абстрактно, не дергающим цензоров, но я вас могу, вот, интересный, не только вас, а слушателей наших зрителей, порадовать, в кавычках. Вчера обнаруживаю, вот смотрю свою внутреннюю статистику, изучаю, смотрю, что же мы будем делать в следующем году по такой жизни. И вижу, материал профессора есть такой, он у нас целая организация его, ну, как сказать, мы ее по-своему рекламировали, она находится при МГУ, это было давно, когда еще можно было каким-то образом с кем-то там дело иметь, но неважно. Профессор Садчиков публиковал у нас материалы, прекрасные, все, касались вопросов биологии, вот в чем он специалист. Что вы думаете? Вчера обнаруживаю, что материал о планктонах тоже попал в эту категорию опасных. Это... Ну, значит, я что могу сказать? Я в черном списке в России. И неважно, вот у меня там, я предлагал детскую книгу про летающих котов и собак. Да, значит, бесполезно. Ну, значит, поэтому на войне как на войне. Да, Знаете, вот и все, что я могу сказать. кстати, мы тоже в этих списках, так что все нормально. Мы вместе, как всегда, так меня это в этом смысле радует. Вот, Ну, ну, еще да, один итог да, года. Я закончил, ну, очень двухлетний труд, скажем так. Значит, книгу, которая в Израиле вышла на правах рукописи. По-моему, я уже один раз показывал, но не грех да, показать да, да, еще раз. Значит, это называется «Кремль уголовный». Сейчас вот так. да, да, Да. да, видно, видно. «Кремль уголовный. 57 кремлевских убийств». Это два тома такой историческо-художественных, документально-художественных очерков о, значит, дело, что за время советской власти в руководстве страны, там, Политбюро, Оргбюро, ЦК, ну, на руководящих постах в стране было 230 человек. Из них 57 умерли не своей смертью. Расстреляны, отравлены, убиты, так или иным доведены до самоубийства и так далее. 57 человек. Ленин, причем вот если посмотреть, что я совершенно не ожидал обнаружить такую вещь. Первый состав Политбюро. Ленин, Троцкий, Каменев, Зиновьев, Крестинский. Ленин отравлен Сталиным,
Троцкий выслан из страны и убит Сталиным, Зиновьев и Каменев расстреляны в 1938 году Сталиным, и Крестинский тоже в 1938, они, по-моему, в 1937, а Крестинский в 1938 году. Все 5 основателей этого замечательного, в кавычках, государства сами своими практически соратникам убиты, расстреляны, уничтожены. И дальше понеслась там Киров, Аллилуева. Вот, значит, в этой книге я провел такое расследование, кто убил Троцкого, нет, не Троцкого, кто убил Свердлова и так далее. Значит, какие-то вещи общеизвестны, какие-то совершенно для меня даже были неизвестны. Например, оказывается, Свердлова убил Сталин, потому что это называется шерше-ля-фам. У них была одна любовница на двоих, она была любовницей других тоже, но Сталин не мог терпеть такое соревнование. Значит, вот такие всякие любопытные, я не буду сейчас все перечислять, но эта работа заняла у меня 2 года. И я сейчас ищу издателя, потому что то, что в Израиле, вот то, что я вам показывал, это на правах рукописи, тираж 150 экземпляров. Просто для того, чтобы можно было вам показать или еще кому-то подарить. Вот, значит, для меня это такой этап большой, потому что это была очень тяжелая работа. Ну, кстати говоря, вот я строчку запустил, господа. Очень рекомендую, во-первых, не пройти мимо, а подписаться на телеграм-канал Эдуарда Тополя. Там появляются... Не все же заходят в Facebook, не все отслеживают, а вот если не в Фейсбуке, так в Телеграме вы увидите, во-первых, все те публикации, которые мы даем, они появляются, естественно, в Телеграм-канале автора, а плюс еще какие-то мысли, какие-то отдельные эпизоды, какая-то важная информация там тоже есть, поэтому если вы будете подписаны, вы будете в курсе событий. Ну и заодно понятно то, что если вдруг среди наших зрителей, слушателей, во-первых, окажется некий человек, который может взять на себя функции издательские, мы, к сожалению, вот в настоящий момент мы издавали книги, но тоже ограниченными тиражами, это совсем не о том идет речь в данном случае. Ну и более того скажу, что если вдруг будет доброволец, который скажет, что есть у меня возможность как-то поощрять то, что Эдуард Тополь сотрудничает с «Континентом», сообщите мне об этом, и Эдуарду, соответственно, тоже, и мы как-то разберемся тогда. Вот. Окей, спасибо. Это вот На это еще... по ходу. Но смотрите, прежде чем вы продолжите, я все-таки хотел очень важную вещь, чтобы не забыть. У вас было немало, в том числе среди этих материалов, так называемых открытых писем, адресованных самым различным людям, начиная от премьер-министров, кончая депутатом Кнессета и так далее. Среди них было, несомненно, ряд предложений, которые, в общем, мне кажется, и на сегодняшний, и на завтрашний день очень-очень актуальны. Особенно по части вот той возможной структуры, которую можно было бы создать, медийной, которая в свою очередь бы каким-то образом вела и контрпропаганду, и пропаганду для того, чтобы не были беспомощны настолько, насколько часто бывают именно израильтяне, вот когда идет противостояние вот этим всем мировым мейнстрим левым медиа. Вот что вы считаете? Не напрасно ли мы стучали вот в эту стенку, которая не хочет расступиться перед нами? Ну, значит, как говорил Самуил Яковлевич Маршак, нужно спокойно и аккуратно раскладывать костер, а тогда огонь упадет с неба. Значит, все, что мы можем, все, что я пытаюсь сделать, я раскладываю костер.
я своими открытыми письмами и просто статьями атакую общественное мнение или каких-то конкретные адресаты. Но, понимаете, если бы эти адресаты каким-то образом читали русскоязычную прессу, тогда было бы проще. Я бы достучался. Я могу сказать, хотя, может быть, это прозвучит сейчас странно, но был у меня эпизод, когда я достучался до Путина в течение буквально 2 дней, практически одной фразой. Значит, в 2 словах, чтобы коротко. Под Москвой есть Свято-Алексеевская пустынь, то есть православное учреждение с замечательным батюшкой, отцом Петром. Он делал невероятные вещи на голом месте, буквально в прямом смысле посреди болота создал несколько корпусов с библиотекой на 50 тысяч томов. Но самое главное, сегодня у него там больше 300 воспитанников-сирот. Ему привозят со всей страны шпану, и он их превращает, там у него школа, гвардейский корпус и так далее. Я все не буду рассказывать. Ситуация была такая. Я дружил с этим, пока там находился, я ездил к нему, к отцу Петру, он замечательный человек. И вдруг Министерство транспорта российское решило проложить гигантское шоссе от Архангельска до Москвы, прямое. И это прямое шоссе буквально пересекало Свято-Алексеевскую пустынь. Они должны были быть разобраны помещения, вот просто через них шоссе должно было пройти. И куда они не писали, и Медведеву, и Путину, и министрам, а потом но я же не каждый день там был, я раз в полгода. Потом они ко мне обратились и сказали, что вот мы куда только не писали, никто не отвечает. И я написал открытое письмо в московском «Комсомольце», очень короткое, 30 строчек, но 28 строчек значения не имеют потом. Первые имели строчки, потому что я написал: уважаемый Владимир Владимирович, я обращаюсь к вам не как писатель к президенту, а я обращаюсь к вам как еврей к православному русскому человеку. Спасите Свято-Алексеевскую пустынь. Был такой шум в Кремле по этому поводу. Через 2 дня комиссия примчалась, правительственная комиссия во главе там с 2 министрами примчалась в эту Свято-Алексеевскую пустынь и отодвинули шоссе. Понимаете? То есть слово на самом деле очень сильное оружие. И я привык им обращаться довольно аккуратно и часто. Но когда это не на иврите, когда это не по-английски, то мы общаемся друг с другом в большей части. Ну, я возражу, мы же и на английском давали какие-то письма, так что вот тут было бы желание. Если бы эти письма перепечатал Нью-Йорк Таймс, все бы сработало. Нью-Йорк Таймс в другом направлении живет, дышит и смотрит. Ну, кстати, вы упомянули Путина, жалко, не нашлось ни писателя Эдуарда Тополева, ни других уважаемых людей, писателей, философов, кого угодно еще, чтобы уже в 2014 году ему сказать: сиди, не рыпайся, у тебя много земли, у тебя много ресурсов, у тебя много всего. И не нападай на народ, который ты называешь братским. Вот. Да. Это та инстанция, на которую не всегда можно подействовать, скажем Я так. понимаю, это Тем понятно. более, если человек прогрессирует в своей ментальной странности, скажем так. Это вы очень мягко, в своем безумии, я бы сказал.
Ну, хорошо, да. Да, хорошо, пусть будет так. Но, тем не менее, вот многое из того, что так или иначе вы писали в своей публицистике, это между теми большими романами, которые выходили и которые вы продолжаете делать, и слава богу, есть многие читатели, которые действительно ждут каждого вашего нового произведения, очень ждут. Но вот та публицистика, которая, вот как вы говорите, вот тот самый костер. И мы, естественно, заинтересованы в том, чтобы это все доходило до читателей, до нашей публики, выставляем. И хотелось бы, естественно, реакции еще и сильных мира сего. И, ну, мы уж понимаем, что они, как вы говорите, по-русски многие не читают, хотя некоторые читают, тем не менее. Но мы понимаем, что это не быстрая история. И все-таки 20 января в Америке пройдет инаугурация. Мы надеемся, что без эксцессов. И что вы ожидаете от этого? Что вы ожидаете от этой смены в администрации и от того, что придет новый президент, новый старый президент Дональд Трамп, он будет 47-м. И вот как вы считаете, что начнется с 21 января, в том числе в отношении Израиля? Ну, во-первых, я должен вот так скрестить пальцы, да, и держать их все время, пока я буду говорить на эту тему, скажем так. Давайте. Потому что, ну, значит, у Трампа обширная программа, которая называется «Make America Great Again». Она состоит из целого ряда пунктов, но она действительно посвящена тому, чтобы возродить ту Америку, которую я люблю и вы любите. И я надеюсь, те, кто нас читают, тоже. И я помню период президентства Рональда Рейгана как самую красивую страницу своей биографии, потому что мне посчастливилось жить тогда, когда Америка действительно вставала с колен. Когда после президентства Картера я приехал в Америку, когда Нью-Йорк был в банкротстве официально, когда не ходили автобусы, значит, Сабвей постоянно бастовал, мы пешком ходили, я жил там на севере, да, Вашингтон-Хайтс, значит, мы пешком ходили в центр, и на улицах мусорные мешки черные, знаете, эти пластиковые, были до уровня второго этажа, до уровня окон второго этажа, даже на Бродвее. Значит, Нью-Йорк был в банкротстве, вся страна была в банкротстве. И пришел Рональд Рейган, и, как он говорил, American, we can do it. Да, и это поднимало. Он не каждый день выходил на экраны телевизора, раз в месяц. Но регономика, я помню, на Таймс-сквер, значит, демократы повесили огромное табло, которое считало, какой долг у страны, дефицит. И там накручивалась со страшной силой гигантская сумма. Я уж сейчас не помню дефицит американского баланса, в какой мы дыре жуткой и так далее. И это табло на Таймс-сквер висело 2 года, первые 2 года, когда Рейган был у власти, ну, в Белом доме. А потом заработала регономика. Я не буду рассказывать вам принципы этой регономики, но вдруг этот счетчик начал крутиться в обратную сторону со страшной силой, со страшной силой. И когда он дошел до нуля, то демократы сняли это табло. Значит,
Ну, еще так совпало, наверное, что и моя биография в это время как раз вышла «Красная площадь», там «Подводная лодка», «Сабмарин Ю-137» и так далее, стали бестселлерами. Но я еще помню, когда еще до всего этого все равно настроение было такое, что мы поднимемся. Вот я желаю всей Америке, всем вашим читателям, нашим зрителям испытать вот это чувство, когда вот эта плита обамовско-байденовского правления, на самом деле, что такое Байден? Это третий срок правления Обамы. А Обама – это просто троянский конь ислама. Очень грамотно, умело, хитро, как угодно можно назвать, поставленный в Белый дом для разрушения Америки. Что он не скрывал с первого дня, никто не хотел слышать это. Но это он говорил, что все, Америка уже не христианская страна. Америка самая большая в мире мусульманская страна. Кто услышал? Я орал, но я орал где? В русскоязычной прессе, понимаете? Значит, и то никто не слушал. Когда было избрание, ну, на второй срок голосования, я жил в Принстоне, я просто бегал по своим русскоязычным друзьям по Принстону и говорил, ну, вы вообще соображаете, как вы... А мне говорили, мы не за него голосуем, мы голосуем за демократическую партию. Вот доголосовались до того, что уже погромы вот-вот начнутся в Америке, а в Европе уже начались. Значит, вот все, что я могу сказать своей пылкой речью, это пожелать реализации основных положений программы Трампа. Все, что он успеет сделать за 4 года, у него есть только 4 года. Дай ему Бог удачи. Я держу пальцы вот так. Ну, держите пальцы. На самом деле мы надеемся, что 4 года это будет еще пролог, а до эпилога будет еще далеко, и есть тот же Венс, которому за 4 года есть возможность чему поучиться и, возможно, продолжить. Или появится кто-то еще из лидеров, неважно, так или иначе. Ну вот по части вы вспомнили Обаму, и да, я с вами не просто согласен, мы тоже об этом говорили и в своем печатном издании, и в передачах на радио, то есть если кто-то сейчас, как вы, наверное, наблюдаете, срочно, спешно переобувается, нам это делать незачем. Еще только когда, как черт из табакерки, этот молодой сенатор выскочил на президентскую гонку, мы очень, очень возлюбили в то время и продолжаем его поддерживать поныне, Дональда Трампа, который, помните, что сделал? Он занялся документами этого самого выскочки. Да. Он не пожалел личных средств. Ну, понятно, что в данном случае ему одному, пускай и видному бизнесмену, миллиардеру и так далее, бороться со всей вот этой машиной было сложно, потому что уже ставки были сделаны. И в итоге Обама стал президентом, 44-м президентом. Но, тем не менее, сейчас, слава богу, очередные выборы, ничего не получилось. Хотели, возможно, оппоненты Трампа, но уже республиканцы все-таки подготовились получше. Да и более того, страна устала, и кроме уж совсем людей, которые ненормальные, которые могли вообще отдавать голоса за вот этих, кого выставили соревноваться с Трампом, ну, это ж было нонсенс, независимо от того, как мы или Но, кто. знаете, это все, еще почти половина страны голосовала за демократов. Но Почти половина. это понятно, почему. Слушайте, Это до сих ужасно. пор, вот я об этом вчера писал, в городе, вот это Висконсине, в Милуоки, там хороший, благополучный, богатый пригород,
таблички Харрис Вэнс еще по сей день в этих их, на бэк-ярдах их, понимаете? До Да. сих пор вместе с атрибутикой Крисмаса и праздника у них вот, то есть, понимаете, как знаете. Ну, я понимаю многоступенчато. Во-первых, просто очень, очень просто прессе, если она тотально левая, запудрить мозги, промыть мозги любому, понимаете? Вот у меня в соседнем доме живут русскоязычные, и летом, когда окна открыты, я слышу, как они с утра до ночи смотрят Первый канал российского телевидения. Годами, слушайте, 7 лет я тут живу, 7 лет я слышу Первый канал. Значит, эти люди, они даже не слушают израильское телевидение, какое бы оно ни было там. Значит, они даже его не слушают, они не слушают русское радио в Израиле. Они все равно подставляют свои мозги для промывки Первым каналом. В результате, ну, что от них можно ждать, когда они в магазины ходят в Израиле, а мысленно живут в России? Вот это промытые мозги, понимаете, люди не могут воспринять ничего другого. Полно, вы живете на Западе. Можно все, что угодно, да, в интернете получить, просто на израильское радио. Вот, значит, промывка мозгов имеет огромное значение. И то, что Трамп, несмотря на промывку, 12-летнюю промывку мозгов, значит, обамовским печатным корпусом и вообще демократической прессой, тем не менее проголосовал за Трампа, по-моему, просто это был последний шанс страны. Вот если бы не удалось нормальным, здоровым, красным кровяным шариком победить, то все, страна бы, можно было бы подводить черту под американской цивилизацией. Я не знаю, можно ли подводить черту в положительном балансе, но я продолжаю надеяться, что он сможет, ухватившись за несколько цепей, вытащить эту страну обратно, вернее, не обратно, но хотя бы поставить на рельсы движение в то направление, которое и было Америкой, а не в то направление, куда загнал его, эти пути и рельсы переключил Обама и же с ним. Вот это моя надежда. Я не могу не спросить вас, конечно, о том человеке, о котором вы писали не раз, о которого, собственно говоря, ну, я не знаю, насколько он вашей, нашей, извините, в чьей-то либо защите еще нуждается, но тем не менее, человек, на которого тоже, как и на Трампа, в Америке, в Израиле, бесконечно идет атака вот всей левой части этой страны. Я имею в виду, конечно, Биньямина Нетаньяху, премьер-министра, который вот сегодня, несмотря на все то, что на все те личные счеты с ним, на атаки на него и на все претензии к нему, мы не будем их перечислять, наши зрители без того знают, но тем не менее все это происходит, но он ведет корабль Израиля все-таки твердой рукой и наверняка в уме держит то, что 20 января вот будет та самая инаугурация. Какие возможности, как вы считаете, для него лично откроются вот благодаря тому, что сменится администрация в Белом доме, и что придет человек, который, несмотря на тоже достаточно разные времена в их отношениях, все-таки главным образом поддерживает Израиль.
Не так, как эта администрация Обамы, администрация третьего срока Обамы не поддерживала Израиль. Значит, ну, вы знаете, я посвятил, только у вас было опубликовано 4, по-моему, моих статьи, посвященных Биньямину Нетаньяху. А в Израиле у него положение, по-моему, еще труднее, чем у Трампа в Соединенных Штатах. Во-первых, он не миллиардер, да, значит, он живет на свою зарплату. Как угодно можно... Если бы он не жил на свою зарплату, то уже его давно бы съели. Тут такое количество защитников старого режима. Я написал об этом у вас в статье, не буду излагать заново. Вся борьба сводится к одному. Эта страна была построена социалистами. Социализм тут постепенно угасал под влиянием Нетаньяху, но дети основателей этого, они все равно считают, что дети тех социалистов, которые действительно основали это государство, что это государство принадлежит им по наследству. И когда правительство, премьер-министр пытается каким-то образом реформировать, модернизировать то, что называется израильской демократией, израильская демократия – это нечто неописуемое. Я даже не знаю, кто мог бы это описать. Тут есть несколько замечательных журналистов, например, Каролина Кларк, которую вы иногда тоже публикуете. Вот. Но описать то, что происходит в глубинах этого государства. Слушайте, мы ведем войну. Причем эта война с самого начала была войной на выживание. И в это время премьер-министра 3 дня в неделю отвлекают от работы, и чтобы он давал показания в суде. Судят премьер-министра во время войны. Но Черчилля никто не судил во время войны. Понимаете? А Wall Street Journal недавно, 1,5 месяца назад, 2 месяца назад, просто сравнил Нетаньяху с Черчиллем и написал, что это великий политик, великий политик. Но здесь вся эта мишпуха, я бы так сказал, значит, пытается его судить, лишь бы не Биби. У них другого нету. Вот я спрашивал у местных аборигенов, хорошо, не Биби, а кто? Ну, называли пигмеев, понимаете? Я не буду поименно, но вы, я думаю, знаете, о ком я говорю. Пигмеи, все, вот, к сожалению, я тоже развожу руками. 8 миллионов евреев, все талантливые, все знают, как управлять государством. Но нету равного. Ну, назовите хоть одного, я говорю. Но имя скажите. Но если называют, то это просто стыдно даже повторять. Значит, но слава богу, есть хоть он. Понимаете? И от 20 января у него будет большая поддержка. Вот он дотянул, он пережил, переупорствовал в сопротивлении Обаме. Я про это писал. Когда я смотрел еще я еще жил в Америке, встречи Нетаньяху с Обамой, я просто радовался за Израиль, я туда не был израильтянином. Вот, поэтому, что касается конкретных действий, я думаю, что и у того, и у другого есть программа, которая не публикуется, есть правильно, значит, что они будут делать вдвоем на Ближнем Востоке. И дай Бог им сделать то, что они собираются сделать. Вот так я бы обтекаемо сказал.
Я не буду говорить про конкретные Да, я вещи. тоже очень надеюсь на то, что проблемы глобального характера будут тоже решаться не таким образом, как это было при администрации Байдена, Обамы, Харрис, как хотите ее называйте, но потому что там Израиль имел одно мнение, а та администрация иное, и, как всегда, получала указания, что делать, что не делать. Слава богу, зачастую этим указанием Нетаньяху не руководствовался, иначе бы еще бы и Хизбалла, и прочие бы вполне себе здравствовали и отравляли бы жизнь, и уносили бы жизни израильтян. Но и ситуация резко изменилась. Мы не будем сегодня о Сирии, о прочих местах, таких интересных, где происходят события. Но тем не менее, мы понимаем, что есть объекты, такие как Иран, которые... И это все будет уже когда изменится вот та ситуация, когда союзники будут реально союзниками, а не так, как Израилю нужны снаряды, в это время дается команда не поставлять снаряды. Мы же наблюдали, как это происходило. Вот. Но, тем не менее, я вот вспоминаю многие ваши материалы, это уже, может быть, мы наконец оставил тему. Она очень действительно для многих болезненная тема, естественно, особенно для тех евреев, у кого, ну, по понятным причинам сразу возникают и опасения, сразу возникает нервическое состояние и так далее. Тема антисемитизма, как ее разогнали и у нас в Америке, и в Европе, и во многих иных частях света. Как вы думаете, насколько возможно вот этого джина, вот этого опять выпалшего, этого поганого, загнать обратно в бутылку, чтобы все это успокоилось хотя бы? Ну, я думаю, что в Европе это уже необратимо. Мгм. Дело в том, что помимо исламизации, мусульманизации страны, очень в кавычках, благодатную почву попадают зерна антисемитизма и очаги. Понимаете? Что бы ни говорили про немцев, про их чувство вины, и что там есть замечательные люди, э, это как, это столетние, это уже в коде национальном записано. И пробудить антисемитизм очень просто. Потому что ну, на кого-то же надо вину сбросить, кого-то надо обвинять. И самое главное, это очень соблазнительно пойти и пограбить. Евреи, они вот умеют как-то так при любом режиме жить в достатке, скажем. Я не говорю богато, богато не все живут, но в достатке, чтобы... А те, кто не живет в достатке, почему-то не евреи. И тогда возникает большой соблазн. Вот как только сменится власть в России, он уже, Путин, стал применять это. Он уже дошел до края, он не был антисемитом. Всю свою жизнь он не был антисемитом. Я знаю, но не буду рассказывать все детали, но поверьте. Но сегодня у него безвыходная ситуация, как бы, да? Страна нищает, недовольство растет, надо как-то что-то, как-то пар выпустить. Поэтому погромы в России будут в ближайшее время, а в Европе они уже прошли. Ну и на Кавказе они уже происходили. Вот, значит, в Европе это необратимо. Что, что французы, я написал, кто-нибудь, вот когда была история в Нидерландах, да, этот погром, никто же не вышел из местных защитить евреев.
И никто не выйдет, когда начнутся погромы во Франции. Что, какой-нибудь француз выйдет, он себя не может защитить. Это трусливая уже исторически публика в массе своей. Я не говорю про героев. Были герои, конечно, во время войны. Замечательные. Но это же единицы. Это что это? Французское сопротивление. Это же, горстка героев. А вся остальная страна танцевала, плясала и выдавала евреев немцам на истребление. Вот. И в Германии будет то же самое. Какой-нибудь немец выйдет с оружием защищать соседа еврея от погрома. Ну, я не могу этого представить. У меня есть некоторое воображение авторское, но такого я себе представить не могу. Поэтому, что касается Америки, то еще не поздно развернуть это все. Если он сможет выслать большое количество нелегалов, если он сможет реагировать на каждый антисемитский акт с железной волей, он загонит, даже за 4 года вернется в этом вопросе, Америка может вернуться к тому, что было до Обамы. Я на это надеюсь, потому что погромщики такие же трусливые, как и храбрые. Когда идет толпа, и когда никто им не мешает, и никто не сопротивляется, можно громить витрины магазинов, самых дорогих. А в Калифорнии вообще уже закон про то, что $900 это не воровство. Да? Ну, значит, Все, тут уже с этим пошло в обратную сторону. ну да, но это было, сейчас пошло в обратную сторону. Вот в обратную сторону и должно пойти очень быстро, потому что как только сопротивление оказывается превышающим по активности агрессию сдается, исчезает, снова прячется под ковер. Она не исчезает вообще, но она прячется под ковер. Вот это то, что я могу себе хотелось бы так это, чтобы было. А из Европы уже бегут евреи, и скоро их там не останется. Это, вы знаете, уже давно бы сбежали сюда, если бы не война. А люди сидят там, их еще не грабили, их еще не били, им угрожают, они знают, что где-то там вот было рядом в Нидерландах был погром. Но у нас еще не было, так куда же ехать? А в Израиле война, там ракеты летят. Ну, давайте посидим, подождем, когда Израиль справится, и тогда свободно приедем. Вот это психология обывателя, но это так и есть. Ну, известно то, что, печатая ваши материалы, там не раз вы эту мысль проговаривали о том, что защита евреев – это прежде всего Цахал. Это прежде Да, всего не прежде всего, а просто единственное. единство. Единственное место, где нет антисемитизма, потому что все евреи, это раз. И второе, это единственное место, где есть армия, которая защищает евреев. Но такой армии нет нигде. Да? Отряды самообороны Жаботинский в 1903 году в Одессе организовал, поэтому до отъезда Жаботинского из Одессы в 1905 году в Одессе не было погромов. В Кишиневе рядом был, а в Одессе не было, потому что были первые в России отряды самообороны. Вооруженные ребята ходили, патрулировали, значит, Молдаванку, еврейские кварталы и, главное, синагоги. Все. Ну, может быть, буквально 2 слова о вашем пожелании израильтянам, американцам, всем, кто, по крайней мере, читает нас, слушает в 25-м. Ну, во-первых, читать нас и слушать. Это Вот. главное мое Это пожелание. хорошо. Вот, читать нас и Я слушать, согласен. и мотать на ус. И некоторые рекомендации даже выполнять.
Вот. Это первое, что я могу пожелать, потому что мы с вами обращаемся практически только к нашему кругу, да? Те, кто читает, те, кто смотрит и те, кто слушает. От того, что я там буду желать чего-то Белому дому, я результата не увижу. Сколько бы я словно это не потратил. Ну, я даже сам пришел вообще в некоторое в оторопь, когда посчитал, что я написал за прошлый год 43 публикации. Это Это серьезно. прилично. Да, да, вот я когда-то работал в газете «Бакинский рабочий», с этого начиналось, да, я был там фельетонистом и очеркистом. Ну вот примерно столько же Так, я практически каждую неделю. Ну, может быть, там было чуть-чуть больше, но там я зарплату получал да, 120 рублей, а у вас даже 120 рублей не получишь. да, Поэтому, да, да. значит, Нет, ну рублями как раз, если бы они были, это было бы проще. но у вас и рублей-то нету. Ну, так о чем с вами разговаривать? Да, да, да. Значит, значит, ну вот, поэтому что я желаю? Я желаю в первую очередь, конечно, здоровья нашим слушателям и хорошего зрения, чтобы могли читать то, что мы пишем, и то, что мы говорим. А все остальное, как говорят в Грузии, купим. Да. Спасибо, Эдуард. Ну, а я напоминаю про телеграм-канал Эдуард Тополь вчера, сегодня, завтра. Не забудьте Да. подписаться. И те, кто, возможно, почувствует в себе такие силы, возможности сделать какие-то предложения по изданию книги, то обращайтесь, если вот, или на странице в Фейсбуке Эдуарда Тополя, либо пишите нам в «Континент», мы непременно передадим. Ну, два слова буквально, я просто хочу объяснить. Я выяснил, что Amazon публикует книги и в бумажном виде, и в электронном. Но для того, чтобы это состоялось, там нужно пройти такую процедуру оформления, заполнения каких-то форм, бланков, там, я не Там знаю. Там не только это, там, ну, надо ее и подготовить, макет правильный, там много чего, да. Так, ну вот есть макет, это уже, Макет, это дело, там, да, там это все, дело уже, это уже дело техническое. да. А вот пройти эту бюрократическую процедуру может только человек, у которого есть к этому способности и навыки. Ну, я дальше первой строки продвинуться не Всё, я могу, у понял. меня не Хорошо, хватает. может, мы тоже в этом деле сможем как-то быть полезными. Посмотрим. Вот если в вашем штате есть такой человек, я Мгм. бы с удовольствием с ним вступил в контакт, мы бы Кстати, договорились. нет, в контактах есть. Ну, а в свою очередь мы по-прежнему просим вас, дорогие друзья, помогать «Континенту», если вы находитесь у нас на страницах наших, если вы смотрите наши видео. Мы вынуждены, да, работать в условиях непростых, жаловаться бесконечно не будем, но ведь то, что, как вы догадываетесь, за нами нет никаких ни Соросов, ни прочих, мы и не хотим их иметь, но когда их нет, все довольно непросто, поэтому нам приходится весьма-весьма в этом смысле надеяться только на себя и вот на то, что у нас есть добрые друзья, которые вот так безвозмездно могут нам помогать, потому что в другом варианте у нас не было бы никаких возможностей. Спасибо вам, Спасибо спасибо, вам. что вы с нами, и до встречи уже в новом году. Да. Всего доброго. С Новым годом. С Новым годом!